Сегодня я вам покажу, как играется песня «Северный ветер». Находим 6-й лад. Зажимаем вторую струну. Находим 7-й лад, зажимаем третью струну. Вот у нас будет первый аккорд. Перебор у нас будет такой. Бас. 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Еще раз. Бас. 3, 2, 3, 1, 1, 3, 2, 3. На каждую струну идет по одному пальцу. Вот как у нас будет звучать первый аккорд. Второй аккорд. Добавляем безымянный палец. Ищем 4-ю струну, на 8-м ладу зажимаем. Будет звучать так. Находим на этом же ладу на 8-м. Вторую струну зажимаем ее мизинцем. Получится. Потом убираем мизинец, передвигаемся вправо на 1 лад. У нас получится. Если все вместе, это будет звучать так. Спасибо за просмотр. Пока.